Большая радость быть с тобой вместе, быть не как все, а только лишь как мы. Ведь скоро все изменится, и будем вместе мы, как зимнюю пору, с тобой, с детками. Пойдем гулять мы в парк на карусели, и в аквапарк, и в зоопарк пойдем, и будем развлекать детей там. Потом и время для себя найдем. Хочу любить тебя так сладостно, так нежно. Любовь дарить свою хочу, а ночью получать взамен. Хочу тебя увидеть я счастливым, ведь будешь счастлив ты, и буду я. Ты знаешь, ты даешь мне силу. Это здорово, ведь я люблю тебя.